政府改造市场失败案例之一。唔难呢，台北市龙山商场嘛生意无好，这有人感觉足奇怪，这系传统市。Сейчас тебе попробуй, вот у меня сейчас домой дойдем, там подъехать. Yes. Блядь, да нахуя? Да нет, это тяжелая работа, на самом деле. Романтика, конечно, тоже есть. Это что такое? Опа, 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 опа. Тихо. Так, что у нас там? Парень молодой. Как-то он улетел-то? Я покурю. Кури. Северо-восточный ветер, а завтра, 17 февраля, в воскресенье, нас ожидает облачное с прояснением погода, местами небольшой снег, ветер ночью слабый, на западной умеренный.